команда «Эффект Доплера». <связывая> а, поехали! И первая наша миниатюра – Джейсон Стэтхэм в детском саду. <связывая> <связывая> Детки, не хотите получить такую порцию адреналина? Я не хочу! господа, в эфире программа «Ля минор», в которой мы приглашаем в маленькие группки. Встречайте, группа «Полторашка». <связать> <связать> вот. Здравствуйте. Расскажите, о чем ваши песни? Наши песни о суровой реальности этого мира. Прошу вас, исполните что-нибудь. <связать> сесть, да принес. Но у него заложен нос. Тот полицейский, он так зол, он не знал про пенасол. Спасибо! Но, к сожалению, наша передача подошла к концу, так как наш бюджет сравним с этой группой. До новых встреч! У вас выпадают волосы. Вы весите 150 килограмм. У вас а? Ah. Не принципиально! Кадр <гадр> из фильма ужасов, снятый по Корнею Чайковского. Случай на украх нашего города. Братья! О, пацан, тормози! Мобилу гони! Именно сегодня я оставил свой мобильный телефон дом! <звук> Снимай теку. Именно сегодня я одел свою любимую девочку <звук> Ну все, ты попал! Как здорово, что именно сегодня приехал и продвор все соревнования. И именно сегодня я забыл выключить дома свой любимый утюг. Последний день обучения Шаулине. Ученики, настал последний день обучения в нашем монастыре. И я должен рассказать вам самый страшный секрет. Какой учитель? Вот, в общем, все, что я хотел сказать. Лучше на уроке пить. Так, кто пойдет сегодня на доске, а пойдет у нас Петров, Петров, выходи. Так, Петров, конечно, ничего не будет. Расскажи мне прав, закон сохранения энергии. Неправильно, Петров! Влад, Влад, Петров! Так, Петров, законы не Первый, второй, третий, неправильно, Петров! Ой, ты гонки в журнал, господи, Петров! Так, Петров, расскажи мне про закон упругости. Так, Петров, что такое текст изучением английского языка, и мы не придумали, что скажем в конце, остается уйти истинно по-английски. В ту сторону, английски